Выдай вот постоянка. Давай, вы, выдай эту там вот. Так, играйтесь. Она ну, вам надо в ДМР работать. Ну какая разница, господи. Ну есть станции, портативная куча, китайцы наделали. Есть более солидные. Ну вид модуляции другой, ну какая разница. Все принимаем. Вот там свои... Точно перекрыт. Ну да. Ну когда ж та воду то гонит? Тебе був, я, не я тут все сухо. У мене, мене теж все сухо. Я имею в виду, що на задвижках там все неправильно, потому что воду гонит. Ну там один-двух дюймовый кран, ну, ви мене? Закритий він. ну що? Дальше. Весь закритий. Нет. Перекрой сейчас кран. Перекрив, да. Ну робила, пробовалась, робила, відсікала. Нет. Він воду давить. Ти розумієш, що після крана я Правда, в сторону зерени Калиновая, так что я вот слышу в ту сторону отлично. Но она почему-то у меня ловит и его правду. Не знаю, как это работает, но в общем ловит и ловит, я и радуюсь. сигнал мощный из города. Почему бы нет? У нее задний лепесток есть, и боковые лепестки есть, так сказать, приема. И смотришь, какая яга. Сколько элементов? Этого диапазона 430, да? Жди нас, Сань. Сейчас мы будем...